Добрый день. Добрый, добрый, добрый. Как у вас дела, ребята? Как? Всех рад видеть, всех рад видеть. Фильмы новые вышли. На улице холодно, но солнце вышло, сейчас потеплеет. Сейчас два часа быстро потеплеет. 12 часов, сейчас 12 на час я смотрел, была нормальная теплая погода. Гришники, Раяна, Куглера. Я в Пуме, смотрите, опа, пачка, опа, в Пуме. Нич и жа... нич... Нич Жаху в зоопарку, короче. Кстати, у матовый мультик. Вот это будет крутой мультик. Ничь Жаху в зоопарке. Я согласен. Обезьянка следующий показывает. Показывает гуляй. А, он показывает, что он каратист. бегемоту интересно, бегемот всех стало. А, все серьезный фильм, да? Вот все Ярослав Мудрый, все серьезный фильм. Историчный документальный фильм. Вот все крутой фильм. тест, те, те тест Европы, тест Европы, Ярослав Мудрый, тест Европы. Представляете? Вин тест Европы. Мы, получается, мы из-за него стали тестом Европы. Тест Европы. Красавчик. Повязанную долю обедный свит. Классный фермертик. Ладно, пошли, короче, это. Вот все фильмы нормальные. Небеспечный полет. Небеспечный полет. Полет. Небеспечный полет. Кстати, я смотрел рекламу. Прикольный фильм. Жесть, да? Стехим. Постоянно кого-то лупать, да? Кто все это? Ставим лайки. Классно, классно, да. Все. Ставим лайки, ставим лайки. Неостар. Неостар, это крутой кинотеатр. Я хожу сюда в кинотеатр. Здесь очень крутые фильмы. Я все время. Крутые залы. И я пойду смотреть. Мало била. Бачил? Била-била. На, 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 на трап. А он же шлибит, короче. Малих, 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 хочеться покататися. Просто прокатитися, Проїхатися. Я Та ні, я не хочу бати, а, по ти постійно. Пумо. А, пойдем, пому, посмотрим. Пом'я ще закрита. таке. открыто, смотрите. Пума. Пума открыто, смотрите, открыто. Пума открыто, смотрите. Пойдет. Акция два равно три. На все. Да, все, два равно три, на все. Два покупаешь, третий подарок, наверное, да? Два покупаешь, третий в подарок. На все. Интересно, интересно. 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 Добрый день, добрый день. Здравствуйте. Барті наші здорові? Ну розкажіте. Два рівня три, тобто обирайте любі три одиниці, платите лише за дві. Найдеше в чек йде в подарунок. Не зрозумів ще раз. Дивіться, наприклад, ви купуєте дві пари кросовок так. і футболку. А. Кросівки стоять там по дві тисячі, так. а футболка тисяча. Тобто футболку йде в подарунок. То есть я покупаю три вещи, а плачу за две, а маленькая самая по цене подарок идет, правильно я понял? А що ви ще казали, я перебив вас? А, ну, те, що якщо можете одну там персівки, одну одні штани, одну кофту взяти, просто та третя річ, яка буде дешевша, це буде ваша знижка. А, а спортивні костюми, Пума, а, спортивні по чому? Спортивні костюми. Мені цікаво спортивні костюми. Ось костюм. це тільки ті, які в зборі, а так спортивні костюми ми підбираємо собі самі, тому що в когось длинніші ноги, в когось коротші ноги, в когось більше розмір. Э, Uh, далі, плечах, а, ви підбираєте самі за uh, і соштанову. <звілля> Кофти ви самі собі підбираєте по зали, ми можемо вам тільки сказати, допустимо, у нас висять штани листини і так далі, ви можете подивитися на собі. Кофти mm, у нас mm, також, ось тут, чули, S L. M, да? Я цель, ви також собі ходите, вибираєте. Якщо це кофта сіра, ви можете собі чорний або сірий взяти. Ось у нас вісить. Там по розмірам також все вісить. Тут іксель. Uh, uh, це метр дівносто два ось Отакої це самі костюми. Ну ціна яка буде приблизно, От такого костюму. От uh, ну дивіться, якщо костюм уже в зборі, то тут ціна збори В Зборі тільки пооцюдувано. Ось тільки Ось ці костюми це ті, які є розміри, і це ті, які йдуть костюмами, і на них ціна. Ты цена сразу же за всю комплектацию, то есть за э, Я понял. 2000 да? 1000... Э, да 1000, 1900. 1900. Ну, неплохая штучка это. Mm -hmm. А, але в розмірі, в залежності від... В розмірі, треба дивитися, міряти, типу, так, я так зрозумів. Так, бачите, тобто типу, у нас тут вже висить просто кофта, а штани на вас є, тобто, типу, а кофта підібрати, те, що я казав. Yeah, so, це не, це Сані час, це треба але... час приходити і міряти, в центрі так, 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 але сьогодні останній день знижки. Ну, я зрозумів, в середньому получає, а, 2000, да? це одна, одна верх, верхня частина, mm -hmm. так? Так, так, так. Я зрозумів. Ну, це BMW... БМВ... І це, і теж верхня частина одна стоїть, а... Uh -hmm. да, щоб люди розуміли. Ні, це, це вже костюм іде. Ага, вот это костюмы. Да. А, там штаны да. еще ребята есть. Да, так кстати, у хороший костюм еще прикольный, да. Ну да, и поганый 1895 но... Да, да. Дякую, великое. Я, короче, это подивлюсь, похоже, добре? Я просто блогер ютубер, мы смотрим с подписчиками. Вы открылись? И мы давно хотели к вам зайти, посмотреть, что у вас здесь есть. Нет, извините, не было. Мы это. Э -э вообще мы как бы иг игровой канал, не относимся ни к рекламе, ни к чему, просто про игры у нас, понял? Космикс Варвар ТВ Ютуб. Мы снимаем про игры чисто, понял? Ну, а это я так снимаю игры, игры, а про жизнь снимаю чисто так. И да. уже идет реклама такая уже ненавязчивая просто для зрителей, понял? Мне никто за это не платит, я никого еще не прошу, понял? Ну понятно, чисто YouTube там. Да, чисто YouTube, да. Космикс ТВ Ютуб. Да, дякую, дякую. Если все, я что-то выберу, я э, обращусь. Потому что у меня в последнее время, я ношу Пуму, и ну, мне уже сподобалась Пума, короче. У них хорошая э, сама вся штука, понял? И э, стелька. Mm -hmm. Вот она мягкая, короче, крутая, понял? Yeah. Я эти купил за 6 тысяч гривен и ни разу не пожалел. Прикинь, два года назад. А у вас такие стоят? Или таких уже моделей нет? Самые такие не есть, подобные, вот такая кумана цветная, черная. А, так они только черного да. цвета, да. А, нет, другие, у меня нитро, нитро, серия нитро. Да, у меня да, нитро серия просто. Можуть. А, от літро, да, так, от такого плана. Так, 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 тут вибирають і... Просто слухання такі зараз коштує, интересно. А, ну 4 тисячі, да, так. Але якщо ви виходите нормально, нормально. ви можете сейчас собі прийти, чи якусь їжі взяти за приблизно таку ж саму ціну, а третій в подарок буде. Тобто одні, допустимо, чорні, білі, красні, і от вам вийде в 12 тисяч, 8 тисяч тільки заплатити. Я якщо зажиму. знаходите там за 2-2500 3, то за 2-2 тисячі -2 це ваша знижка буде на червці. Зрозуміло. Ну, наприклад, якщо я возьму э, красоки да. і костюм, э, да. то э, шо, э, э, тоді смисл, що тоді третє брати, так. Вже... Від 1899 до 3990 може почати ага. собі більше. Тобто знижка буде... Ви можете взяти таку однакову пару кросівок, допустимо, вони будуть 4-4-4 4-4-4, да, так Тобто 4 тисячі знижка у вас буде 4 тисячі знижка да, буде, да? да? О, це цікаво. Тобто да. ви 8 тільки платите Якщо ви візьмете 3 999, 3 700 і 3 500, то у вас буде 3 500, тому що найнижча ціна 3 500 От 3 500 це ваша буде знижка А 3 700 і 3 999 вам доведеться заплатити просто Я розумію, так, да, зрозумів. Да, Розумію, дякую. А футболки де у вас, таті? Футболка і ви це повітря. Чоловічі. ось МЛ також написано в якому розмірі. Ага, написано все у вас, так? Так, на тій стороні жіночі там є. яку ціну Чи що? Яку цену? А, ціна, а, як ціна. правило, від 490 400 гривень до 1400-1500. 400 -1500 і полтори тисячі да. примірно. Так. так, так да? Ну давай ну, покажи. Тому, що Спорт мені, як правило, трішки дорожче. Бачите, 1200. 1200. Так, якщо це просто, ну це ж не футболка, це ж теніс називається. Вони вже дорожі йдуть. Ну да, Ось футболочка. Ну гарна така, скажу, така солідна, так. Солідна, так. Рома. А, там пума написана. Ага. Пума, пума. Гарна футболочка, кстати, так. Така літа да. Кстати, слушай, я все время раньше носил адидас. Э, я тебе серьезно говорю, вот в молодости все время носил Адидас и рибок. Когда вот повзрослел, одел, короче, пуму, понял? Вот купил одни пуму, у меня, у меня пятеро косов, пять, пять косовок пума, прикинь. Не, у меня не Бернси, а так, когда мне зажрались, то Соломоны перешел. А, Соломоны тоже кроссовок. хороший, но у меня Дуже... нет ни одних кроссовок. Мне зручнее. И скетчерс еще мне нравятся. А скетчерс я не носил, но Соломоны э, зручнее по посадке. Зручнее, по зручнее, да? Зручнее, да. Зручнее, да. и я не жалею, что я отдал за них люди тоже до 6 тысяч, но они действительно классные. Согласен. Ну вы молодцы, что открылись. Да, да, да. Дякую. И вам дякую. Меня зовут Олег, Косник Сварова ТВР. Подписывайся, увидишь себя на стриме. Хорошего дня. Хороший магазин классный, ребята. Я вам говорю, я приду, когда людей будет здесь меньше. Смотрите, видите? Хороший магазинчик, классный. Бомба. Для молодежи тут есть еще, смотрите, скидка хорошая. Бомба, ребят, бомба. Нет, С квадрат. С квадрат. Ребята, С квадрат. С квадрат. Воскресенко. Перова, Воскресенко, Перова, Перова, Воскресенко. Перова, Воскресенко. Бомба просто, просто бомба. Да не, классный магазин, все здесь вообще. Да я просто уже, если честно, на, это, хотел на свежий воздух Я уже находился по на магазину Хотел на свежий воздух Хотел на свежий воздух, да Не, классный магазин Продавцы нормальные, адекватные Нормально, смотрите Продавец все объяснил Четко все рассказал Короче все, что где, короче, мне и подписчикам, все четко разложил по всем, короче, этим полочкам. Красавчик. Продавцу спасибо, молодец. Я все четко понял, но просто у меня в чем прикол, я уже напокупал, у меня уже кроссовок, мне костюм нужен спортивный, поэтому это зашел. Но я хочу зайти, когда там будет меньше народа. просто походить посмотреть короче и, и когда деньги будут там цены такие нормальные нормальные цены понимали? нормальные цены когда будут деньги в кармане чтобы купить спортивный костюм ну у кого есть деньги заходите покупайте почему нет я хочу спортивный костюм себе под кроссовки пума Пума в квадрате, я объясняю, Пума в квадрате Абирова открылся, открылся. Его там не было. Пумы никогда не было, никогда не было. Никогда не было пумы, прикиньте? Ослик, смотрите, ослик пошел. Ослик пошел, прикиньте, ребята. Острый, смотрите, прикольный, да? Все, пока. Сейчас начну новый стрим. Все, про магазины. Э, э, конец. Конец фильма про магазины. Все.